Россия готовит новый удар баллистикой по Украине. В США заявили, что Трамп встретился с Путиным и рассекретили отчеты, в которых говорится о том, кто был убит по заказу Кремля. В эфире «Нехта» самые важные и интересные новости к этому часу. Готов ли Казахстан эвакуировать своих граждан из Украины на фоне российских ударов? И почему в Узбекистане 30 тысяч человек осудили за клевету и оскорбление? Переговоры Путина и Трампа. Однопартийцы избранного президента США заявляют о состоявшейся встрече. Детали резонансного заявления. Северокорейские военные в Мариуполе. Сколько их и с какой целью прибыли в уничтоженный Россией город? Подробности в эксклюзивном интервью. Друзья, всем привет! Буду рад вашему лайку, подписке и репосту. Вы прекрасно знаете, что для нас это очень важно. Оставляйте также свои комментарии. И спасибо вам за обратную связь. Об актуальных и важных событиях прямо сейчас начнем. Россия вновь может совершить запуск ракет «Орешник» или же подобных ракет, и произойдет это в ближайшее время. Об этом пишут аналитики Американского института изучения войны в своем отчете. Они вспоминают заявления представителей украинской разведки, по данным которых у РФ, вероятно, есть 10 таких ракет. Названы даты. Россия может провести дополнительные испытательные запуски таких же или аналогичных баллистических ракет в ближайшие дни, чтобы достичь того же риторического эффекта. Российские источники заявили, что Россия закроет часть своего воздушного пространства 23 и 24 ноября для испытания ракеты, но они не уточнили, какой именно тип ракеты будет тестироваться. Накануне Путин заявил, что решение о серийном производстве «Орешника» уже принято и, далее цитата, практически организовано. В Главном управлении разведки Украины тем временем уточняют, что согласно экспертизе обломков, которые были найдены на месте удара в Днепре, есть все признаки ракетного комплекса среднего действия, а основа — это ракета «Ярс». Ее в РФ выпускают более 10 лет. В ГУР отметили, что на ракете была установлена система телеметрии, и это был реальный исследовательско-боевой пуск в рамках программы «Орешник». В Белом доме тем временем сообщили, что между Байденом и президентом Франции состоялся телефонный разговор, в котором в том числе обсуждалось развитие событий в Украине. Лидеры договорились поддерживать тесные консультации как напрямую, так и через свои команды по вопросам национальной безопасности. Напомню, в России уже успели намекнуть, что готовы ударить «Орешником» еще и по Европе. Возможно поражать различные цели, от одиночных до площадных, а также высокозащищенных с высокой эффективностью. Исходя из поставленных задач и дальности действий данного оружия, оно может поражать цели на всей территории Европы. Казахстан не планирует эвакуировать своих граждан из Украины. Такое заявление сделали в МИД страны на фоне нового витка эскалации со стороны России. В Астане говорят, что сейчас на территории Украины могут находиться около 300 казахстанцев. Но это неточные данные. Представитель Министерства иностранных дел Казахстана заявляет, что их посольство не прекращает свою деятельность в Киеве. По нашим данным, иностранный дипломатический корпус также продолжает свою работу в Киеве и не эвакуирует своих граждан. Обращение от казахстанцев по эвакуации не поступало, и спецрейсов на данном этапе не планируется. Как ранее рассказывала команда «Нехта», президент Казахстана Токаев поручил своим подчиненным принять срочные меры по обеспечению безопасности основных военных и гражданских объектов в связи, далее цитата, с эскалацией ситуации вокруг Украины. Такое сообщение появилось вскоре после того, как РФ ударила по Украине так называемым «Орешником». Трамп встречался с Путиным и требовал, чтобы Кремль не обострял ситуацию. Такое заявление о встрече сделал конгрессмен-республиканец от штата Техас, председатель Комитета по иностранным делам Палаты представителей Майк Маккол. На панельной дискуссии Атлантического совета он также рассказал, чем закончилась эта встреча. Знаете, я знаю, что избранный президент встречался с Путиным и сказал: пожалуйста, не обостряйте ситуацию. Он не прислушался к совету избранного президента. На самом деле, то, что мы видим сейчас, это практически контрнаступление. И я считаю, что Украине нужны эти АТАСМС, потому что
Когда настанет момент и будет объявлено о прекращении огня и начнутся переговоры, Украина должна занять максимально сильную позицию и иметь как можно больше рычагов воздействия, чтобы добиться наилучших результатов за столом переговоров. Когда и где могла состояться встреча Трампа с Путиным, республиканец не уточнил. Но до этого дня ни в Москве, ни в Вашингтоне никто официально о таком разговоре офлайн не сообщал. Ранее были лишь сообщения, что избранный президент созвонился с Путиным, но и эту информацию опровергали, как минимум в Кремле. Тем не менее, Маккол в своем выступлении заявил, что США продолжат поддерживать Украину, так как от этого зависит ситуация в Европе и в других частях мира. А как вы считаете, могла ли состояться непубличная встреча Трампа с Путиным и где? Или все же Маккол оговорился и речь идет лишь о телефонном разговоре, который, как утверждает западная пресса, был 7 ноября этого года? Поделитесь, пожалуйста, своей точкой зрения в наших комментариях. Разведка США частично рассекретила отчет, в котором идет речь о целенаправленных убийствах политических оппонентов Путина. И, конечно же, эти преступления были лично одобрены Кремлем. Отчеты публикует Bloomberg. Авторы материала ко всему вспоминают загадочные и громкие убийства и сообщения о смерти. Например, гибель в Вашингтоне бывшего главы путинских СМИ Михаила Лесина, который, по данным полиции, получил травму от удара тупым предметом после того, как несколько раз упал в гостиничном номере. Автор материала вспоминает и убийство Бориса Немцова, но не уточняет, что в материалах американской разведки о нем идет речь. Он ебнутый Владимир Путин, чтобы вы поняли. В отчетах разведки США вспоминают убийство бывшего главы Чеченской республики Ичкерия Зелимхана Яндарбиева, отравление бывшего сотрудника ФСБ Александра Литвиненко и даже отравление украинского президента Виктора Ющенко. В документе также отмечается, что Москва систематически использует спецслужбы для устранения тех, кого считают угрозой своему режиму, пишет Bloomberg. Известные критики Кремля, а особенно Путина, похоже, имеют ужасную привычку умирать при очень подозрительных обстоятельствах. Некоторые выпадают из окон, забивают себя до смерти, отравляются или, как утверждают, совершают самоубийство способами, которые не поддаются логике. Анонимные представители американской разведки долгое время утверждали, что некоторые из этих загадочных смертей годами были частью кампании Путина по устранению его врагов. Но внутренние документы правительства США с такими прямыми утверждениями никогда по-настоящему не всплывали. До сих пор. Военные инструкторы из Северной Кореи находятся в оккупированном Россией Мариуполе. Об этом в эксклюзивном интервью «Нехта» рассказал советник мэра города Петр Андрющенко, который занимается анализом ситуации на оккупированных украинских территориях и имеет непосредственную связь с движением сопротивления в оккупации. Военные Северной Кореи передвигаются по городу и населенным пунктам Донецкой области в сопровождении охраны. Кроме того, первых представителей изоляционной республики, которые прибыли на линию фронта по приказу Ким Чен Ына, уже видели и в Запорожской области, утверждает Андрющенко. Их там 10-15 человек мы фиксируем. Они находятся тут давно. Их перевели из-под Донецка. Когда по Донецкому полигону, где они находились, был нанесен первый удар. И там было убито до 15 инструкторов. Вот после того их перевели в Мариуполь. Между Мариуполем и Сартаной в полях они обустроили, по сути, новый полигон. А полигон, в отличие от всех остальных российских полигонов, которые находятся от Мариуполя до Бердянска, он охраняется. Там надо понимать, что между Мариуполем и Сартаной есть одна дорога. Так вот, когда перемещаются и эти инструктора, и российские военные, которых они там тренируют, перекрывают дорогу для того, чтобы невозможно было зафиксировать. И, в принципе, таких мер безопасности россияне по другим полигонам не применяют. Поэтому они присутствуют. Это их называют CNN-технический персонал. По сути, это инструкторы. Они обеспечивают подготовку в использовании снарядов, которые поставляет Северная Корея, оружие, которое поставляет Северная Корея России для ведения боевых действий. Поэтому они там, собственно, и находятся. Напомню, накануне в CNN также сообщили, что северокорейские чиновники находятся в Мариуполе. Кроме того, украинские медиа со ссылкой на военных ВСУ сообщали о переброске северокорейцев еще и в Харьковскую область. В Центре противодействия дезинформации Украины заявили при этом, что под Харьковом военных из КНДР нет, но часть северокорейцев находится у границы с Украиной в Белгородской области.
В Узбекистане лишь в этом году более 30 тысяч человек понесли наказание за клевету и оскорбление. В частности, за клевету к административной ответственности были привлечены 2423 человека, а за оскорбление – 27 928 человек. В Верховном суде страны уточняют, что есть и приговоры за клевету и оскорбление по статьям Уголовного кодекса. За 10 месяцев 2024 года 572 решения суда. Осужденные были оштрафованы, приговорены к исправительным работам, лишению свободы или же получили условные сроки. Радио «Свобода» со ссылкой на правозащитников сообщает, что в Узбекистане сфабрикованные обвинения по этим двум статьям зачастую предъявляются блогерам, чтобы таким образом наказать их за резкую критику в адрес местных властей. В Беларуси воюют против своих же военных не оружием, а уголовными делами. Правозащитный центр «Весна» сообщает, что по состоянию на 22 ноября 2024 года в общей сложности с 2020 года под уголовное преследование попали не менее 42 военнослужащих, 26 из которых были лишены свободы. По данным правозащитников, часть дел рассматривается подконтрольными Лукашенко судами в закрытом режиме, поэтому суть обвинений против некоторых политзаключенных военнослужащих неизвестна. Других же судили за комментарии в интернете, донаты, за передачу секретных документов или помощь украинским военным после начала полномасштабного вторжения России. И напоследок новость из мира технологий. Британская компания уже несколько недель тестирует работу бабушки-спецагента, которая создана искусственным интеллектом. Дейзи имеет важную миссию. Пенсионерка-автоответчик борется с телефонными мошенниками. Gosh, how time flies. Разработчики сделали так, чтобы Дейзи могла имитировать поведение стереотипной пожилой женщины. Искусственный интеллект распознает звонки мошенников, номера которых были добавлены в специальную базу. Дейзи отвечает на эти звонки и ведет долгие беседы, рассказывая все и вся о своей вымышленной семье. Тем самым мошенники никогда не смогут получить никаких личных данных. А как часто вам звонят мошенники и как вы отвечаете им? Есть ли интересные и смешные истории? Напишите, пожалуйста, об этом в комментариях. Друзья, на этом все. Не забудьте оставить свой лайк и комментарий. Мы же с командой продолжаем следить за самыми важными новостями. Оперативную информацию от Нехта ищите, как всегда, в наших телеграм-каналах или на платформе X. Спасибо вам за доверие и то, что остаетесь с нами. До новых встреч и хороших вам новостей.